Я всегда любил шутэмапы, и затмить эту любовь не смогли ни нишевость жанра, ни мой низкий скилл. Совсем скоро для четвертой плоечки и свитча выходит Darius Burst Another Chronicle EX+. Это ремастер аркадного эксклюзива десятилетней давности, а сама франшиза Darius зародилась и вовсе в далеком 87-м. Шмапов релизится не так уж мало, но в новостные сводки тех же игражуров в основном проходят только тайтлы, связанные с большими франшизами, вроде R-Type и Gradius, и аркадные хиты, портированные на современные платформы, вроде Икаруга и Донпачи. Мне же хотелось посмотреть, как жанр чувствует себя вот прямо сейчас, поэтому я вцепился в самый свежий релиз, и им оказался Endo Crisis, инди-проект, в одиночку сделанный чилийским девелопером Артуро Бушманом. А вот на примере Endo Crisis мы с тобой заценим, как поживают шмапы, откуда черпают вдохновение, как развивают и развивают ли старые идеи, в чем барахлят и тому подобное. Дальше будет очень много неона, так что цепляй защитные очки и погнали! Endo Crisis стала игровым дебютом для чилийского разработчика Артуро Бушмана. Его самым первым видеоигровым опытом стал Gradius, и с тех пор Артуро не отпускает идея самому стать разработчиком. К 36 годам он понял, что откладывать мечту больше нельзя. Бушман уволился с постоянной работы и, вооружившись движком Unity, сел за Endo Crisis, вдохновленный опытом игры в шмапы из детства. На все про все у него ушел год жизни. В своем первом проекте он решил соединить несколько механик, подсмотренных у великих тайтлов прошлого, а заодно подружить аркадный жанр со стилистикой ретро-вейва, поэтому здесь так много неона и гридлайнов. Про ретро-вейв, аутран и вот это вот все я подробно рассказывал в прошлом видео. Если интересно, цени на здоровье, даже искать ничего не надо, только ссылочку в описании ткнуть. Anyway, в Endo Crisis есть несколько интересных задумок, правда, не все удалось полноценно реализовать. Первое, что бросается в глаза, это, конечно, геймплей. Вообще игрушка крошечная, но может растянуться часов на 8, именно из-за особенностей геймплея и привыкания к ним. Итак, у тебя в распоряжении симпатичный космический кораблик. В отличие от старых шмапов, он не взрывается от малейшего чиха, что с одной стороны дает право на ошибку, но с другой накладывает толстый слой правил. У кораблика имеется шкала энергии, единственный ресурс, и отвечает он сразу за все. Это и полоска ХП, и щиты, и боезапас. Когда ты стреляешь по вражеским кораблям, расходуется энергия, так что привычным движением зажимать кнопочку атаки не стоит. Прилетел встречный снаряд от босса, энергия снова идет в минус. Если задеть корабликом какое-то препятствие, та же самая история. Но есть нюанс. Если врезаться в стену или получить вражескую пулю в спокойном состоянии, то урон будет относительно небольшим. Если же прилетит, когда ты будешь палить изо всех стволов, то дамаг может быть очень серьезным, вплоть до фатального. Полоска энергии делится на 3 сектора, обозначая не только уровень здоровья, но и функционал. Чем больше энергии, тем больше область атаки. Правда, эту область нужно предварительно проапгрейдить, выполняя простые задания а-ля «Уничтожь 30 противников». Жизненно необходимый ресурс медленно, но верно восполняется сам собой, но регенерацию можно форсировать, сжирая желтые вражеские пули с помощью специальной кнопки. Поглощение атаки соперников Артуро явно подсмотрел в Икаруга, но интересно его интерпретировал. Желтые пули по-прежнему наносят урон, если их не абсорбировать, но и тут важен тайминг. Зона поглощения действует очень короткое время, и если не попасть в нужную долю секунды, то вместо регена ты получишь гейм-овер. Помимо традиционной горизонтальной пушки, корабль имеет вертикальную атаку, позволяющую контролировать пространство под и над звездолетом, а также мощный выстрел, который наносит значительный урон, но и сжигает треть ХП. От геймера требуется комбинировать имеющееся вооружение, озаботиться менеджментом энергии, разбирать паттерны боссов и применять правильную тактику к той или иной стадии. Вторая заметная черта Endo Crisis — это стилистика. Сражения разворачиваются на фоне ядреного аутрана. Розовый неон, гридлайны, рельефные сетки из 80-х, небоскребы и все такое. Иногда атмосферу разбавляют чужеродные элементы, вроде драконов или темной пещеры с кристаллами. Само по себе решение не взывает к оригинальности. Ретро-вейва и его стилистических атрибутов сейчас столько, что при желании не спрячешься.
Однако в контексте шмапа выбор сеттинга смотрится более любопытно, чем эксплуатация пиксель-арта, доминирующая в современных инди-проектах. Кроме того, на стилистику хорошо ложится сюжет. Вернее, сюжетом это не назовешь, скорее идея пунктирной линии, проходящая через уровни и периодически манифестирующаяся в виде кат-сцен. Суть в том, что играем мы за андроида, переживающего экзистенциальный кризис. Синтетический организм пытается осознать себя как личность и докопаться до сути, чем же он является и как ему реагировать на поступающие приказы. Насколько я смог интерпретировать происходящее, речь о перепрошивке андроида. Ему нужно последовательно уничтожить эмоции, мешающие ему нормально функционировать. Тревожность, любопытство, интерес, отрицание, неприятие, страх, паника и гнев — все эти чувства и состояния последовательно элиминируются, а в конце концов предстоит ликвидировать и корень всех бед — разум. А вот этот момент, на мой вкус, вышел сыроватым. Чуть-чуть бы его расписать и вынести за пределы 3 кат-сценок, и эффект от буквенного нарратива мог быть гораздо более осязаемым. То же самое касается и выбора уровней. Они идут не друг за другом, а активируются самим игроком. Ты плаваешь по космическому окружению, как в Mass Effect 2, и тыкаешься в нужные тебе сферы, за которыми скрываются левлы. Поначалу еще можно выбрать из 2 вариантов, но затем неизбежно приходишь к линейной последовательности. Как будто изначально у Бушмана выпекались более грандиозные планы, но впоследствии скукожились, оставив после себя лишь вот эту выбиралку. Ну и буквально пара слов о музыкальном сопровождении. Саундтрек приятный и не всегда цепляется за синтвейв составляющую. Есть отчетливый уход в драм н бейс на одном из левлов. Никаких откровений тут не скрыто, и вряд ли захочется во что бы то ни стало нарыть себе копию, чтобы загрузить в плейлист. Но на 80-нических декорациях музло лежит как влитое и хорошо ощущается. То есть это не просто фон, а вполне осязаемое дополнение к основному процессу. Однозначно ответить на вопрос, как оно в целом, не так просто. С одной стороны, играется Индокризис бодро и весело. Здесь есть и разнообразие механик, и чередование сайд-скроллер уровней с босс-файтами, и проверка самых разных навыков. В одних сражениях игра требует от тебя рашить, в других много и ловко двигаться, в третьих, наоборот, ограничивать свои движения. Особенно приятно наблюдать, как девелопер отделяет важные именно для него черты проверенных годами шмапов и пришивает их к собственному детищу. Вертикальные перемещения из Градиус или уже упомянутое поглощение снарядов из Икаруга механики выдают в Бушмане внимательного фаната, и когда речь заходит о боевке, вопросов не возникает. Противостоять боссам действительно круто и интересно, а порой еще и непросто. Я вот более чем на 2 часа встрял на прыгающем кубике. Если первые 2 стадии давались легко, то на 3-й мною просто вытирали пол. Лишь после пары десятков попыток до меня дошло, что именно требуется для победы. С другой стороны, кривая сложности у Эндокризис напоминает стенокардию на кардиограмме. То все ровно и плавно, то как воздастся вам за грехи, хоть плачь над геймпадом. Вертикальная атака пригождается ровно 2 раза, а уровень в пещере, где нечем восполнять шкалу энергии и требуется очень много маневрировать, как будто вообще пришел из другой игры. Из-за этого ощущения от дебюта чилийца несколько рваные. Вообще, больше всего Индокризис похож на тренажер для тех, кто только готовится к знакомству с жанром. Или для тех, кто давно вышел на пенсию, но вдруг решил вернуться. Игра совмещает обучение различным техникам с закрепительной проверкой на скиллы. Все эти техники по-любому пригодятся при игре в шмапы, но ощущение полнокровной самостоятельной работы не возникает, даже несмотря на интересный выверт со шкалой энергии. Это обстоятельство никак не остановит фанатов шутэмапов и ценителей синтвейв эстетики, и точно так же оно не должно останавливать неофитов жанра. Несмотря на шероховатости, огрехи и кривоватый перевод на английский, Эндокризис — приятный небольшой проект с демократическим ценником. Просто при запуске не стоит завышать ожидания. Тем временем, девелопер обещает через несколько месяцев выпустить DLC, а затем садиться за топ-даун Souls-like. И на сегодня все. В комментах поведай о своем отношении к шмапам, буллет-хеллам и прочим данмаку. А заодно расскажи, стоит ли поглубже закопаться в жанр, заценить славное старье или, наоборот, поглазеть на новинки, вроде того же Darius Burst. С лайками и подписками ты и так знаешь, что делать. Если вдруг не знаешь, кликай и то и другое, там разберемся. Вместе с тобой боролся с разумом Большой Буковский. До скорого!